Здравствуйте! И снова мы на рыбалке, на зимней рыбалке по первому льду. Сегодня мы рыбачим на таком водоеме под селом Ровное. Лед только установился, буквально неделю только начал образовываться лед. Но на сегодняшний момент он уже настолько твердый, что может выдержать не только одного человека, компания, это уже было проверено на этом водоеме. Значит, сегодня мы будем рыбачить хищника, будем рыбачить на такую примитивную вроде бы снасть, как жерлица. И на эту снасть мы ожидаем поймать либо судака, либо щуку. Конечно, судак предпочтительный, потому что эту рыбу просто очень люблю рыбачить и уважаю на сковородке поэтому хотелось бы поймать судака но в этом водоеме водится и щука щука тоже кормится теми же живцами, что и судак поэтому намечаем рыбалку на судака но если будет щука, мы ее тоже попытаемся выудить зимняя рыбалка Всегда начинается с бурения лунок. Также используем нашу насадочку. Обычно рыбалка на жерлице начинается с того, что э, обычно рыбалка на жерлице, это тоже коллективная рыбалка. Здесь 2-3 человека участвуют э, в этом э, действии. Значит, распределяется задача таким образом: один сверлит лунки, отбрасывает шугу, которая может остаться от сверления льда, освобождает лунку от льда для того, чтобы он был свободно. И следующий человек просто устанавливает подготовленные лунки, устанавливает джерницы. Ну, я сейчас сверлю, наши товарищи ставят жерлицы. Не надо насверлить как можно больше лунок сегодня. Выбрать снег, освободить лунку от льда для того, чтобы она нам в дальнейшем в рыбалке лед не создавал помехи. делаем снова 4 оборота на себя, набираем леску для того, чтобы живец оказался выше. Устанавливаем леску и ставим наш стопорок. Живец готова к кужению. учитывая то, что хищник берет, ну, особенно судак, берет э, живца со дна, поэтому нам необходимо э, установить жерлица таким образом, чтобы основная леска с грузом была в отвес э, до дна. Мы должны сейчас опустить э, на самое дно, определить, сколько здесь глубина все касание, касание грузика указывает ну, указывает то, что как раз вся глубина выбрана. Но у нас еще, есть еще на конце грузика поводок 40 сантиметров, который будет позволять живцу плавать вверх, вниз, к дну подниматься вверх и так далее. Значит, для того, чтобы живец не запутался в остатках травы, которая укрывает дно и не спрятался в ил от хищника, значит, мы должны грузик приподнять над уровнем дна, так, чтобы поводочек с живцом оказался где-то на, на, на расстоянии сантиметров 5 от самого дна. То есть это не даст возможность живцу прятаться от хищника. И он будет кружить на одном месте, зафиксированный нашим грузом. Никуда не отойдет, в дно не будет прятаться и будет держаться у дна, привлекая своим движением судака. Для щеки все попроще. Почему? Потому что щука берет как со дна, так и в срединной воде. Ну, хочется ловить судака. Мы настроены на эту рыбу. Ну а если попадется щека, ну... Тоже приятно, будем говорить спасибо Спасибо этому водоему Итак, наш грузик на дне Значит Мы должны теперь Выбрать лески Выбрать лески э, На 4 оборота э, Катушечки Это позволит как раз э, Забрать те 40 сантиметров поводочка Которые у нас идет после груза И э, поднять живца Чуть выше грунта делаем 4 оборота. Раз, два, три, четыре. И фиксируем, фиксируем фиксатор. После этого мы выбираем нашу леску снова на поверхность. Оснащаем ее живцом. Цепляем мы его. Здесь под плавничками находится жировое место у рыбки. Мышцы мы не повреждаем. Продавливаем за поплавочком. Рыбка сохраняет свою активность. И запускаем нашего живца в лунку, ожидая поклевки. Живца хранить лучше вот в таких вот термоведрах. Зачем? Для того, чтобы рыба оставалась живой и не замерзла. Все-таки на улице минусовая температура, поэтому используются рыбаки вот такие термоведра. Как они устроены? Непосредственно сетка, в которой находится пойманная рыба, и вода в другом ведре. Значит, создает эффект такой, не дает возможность воде превратиться в лед. Вода остается температурой выше нуля, что позволяет рыбе долго сохранять свои жизненные функции. Значит, мы не берем все ведро, отбираем маленькое ведерочко, пару э, джимцов. В данном случае это карасики, у которых на спинке расположен колючий, колючий плавничок. Вот он первый. Первый плавник, здесь вот он, я его отворачиваю, видно колючий плавничочек. Укол а крючок рыба, хищник, который берет на карасика, воспринимает как укол о сам естественный плавничок. И зачастую не выплевывает наживку вместе с крючком и попадается на удочку. Сейчас мы поменяем Значит, на одной из нашей уже давно стоит насадка но поклевки не было поэтому надо поменять посмотреть жив ли живец или он просто болтается хотя на мертвую рыбку хищник тоже клюет но лучше когда живец будет проявлять жизненные свои функции, плавать и этим самым привлекать ленивого хищника. Если у нас наживка на жерлице не срабатывает, значит здесь либо рыбы нет, либо эта наживка не привлекает э, э, хищника в данном месте. Поэтому жерлицу необходимо периодически переставлять с места на место, э, для того, чтобы найти э, стайку э, судака э, или же щуку, э, которая заинтересуется нашей наживкой, но ну, не ловить ее если жерлица долгое время не срабатывала мы должны ее подойти просто выбросить этой лунки и переставить в другую уже подготовленную высверленную лунку для того чтобы искать как видите живец который провел под водой, ну, я так прикидываю, часов, часа два, значит, он остался живой. Значит, если мы на этого живца сегодня ничего не поймаем, значит, мы его снова посадим в наш малявочник, в наше термоведро, в котором он будет транспортирован домой до следующего следующего использования снимаем очередную жерлицу для того чтобы передвинуть перейти на другое место Ладно, посмотри, пониличи о смотри что жив сделали конечно на такую рыбу на такого живца разве будет клевать хищник он уже да его раки попортили да это говорит о том что <связь> <связь> насадка, насадка была опущена слишком низко к дну да. И рак сумел добраться Чтобы же этот уже бывший живец не пропал Значит мы его снова бросим сюда в лунку Раз здесь раки живут, они его доберут Сидят Но ну, во всяком случае уже рыба просто так не пропадет Остановилась сейчас перекладывать. Рыбку будет есть. Чувствуется. Тут главное не спешить. Не спешите подвести, вот я ее вижу. Есть первое. но видимо либо крючки, либо какая-то другая причина отпугнула да и э, от или щука выбросила на рта может быть это просто э, окошке атаковали но ну, во всяком случае э, место если э, не дало результатов в течение пару часов необходимо менять будем переезжать на другое место перебуриваться и снова забрасывать снова ждать свою рыбацкую удачу. Когда леска вымотана полностью, это говорит о том, что рыба, которая плюнула, где-то пошла по кругу и пузыристость воды, сопротивление воды, просто показывает, вытягивает леску. Опа, есть, да. Поэтому, когда леска вся отмотана, подсекать резко не стоит. Необходимо просто выбрать леску. И когда вы уже почувствовали, что есть что-то на, на конце, уже можно не спешить. Потому что, если рыба зацепилась, ее можно вывести. Ну, конечно, если она не отойдет, вот он, судачок. Смотрите, какой зубастик. Наш и второй. Значит, у нас уже две есть. И снова будем заряжать на 16. Теперь все, что рыба выбрала, необходимо снова э, намотать на катушечку лескоприемник, снова наживить живца и установить на место в лунку. Место хорошее. Видимо, попали где-то на кромочку, потому что здесь взяли судака. Удивительно, щука тоже пришла, хотя рыбы охотятся, как обычно, в разных местах, ближе к камышу и в толще воды. Это щука, ближе к дну. Это судак. хочу показать вам жерлицу, на которой у нас сегодня произошла уже удачная поклевка второй раз. Значит, жерлица простая, приобретенная в магазине, то есть она уже изготовлена полностью в комплекте. Что собой представляет жерлица? Это, значит, основа, на которой крепится катушка. Катушка самая обычная, на которой наматывается леска. Если мы рыбачим на водоеме, где глубины ну, достигает там, к примеру, 6 метров, то лески достаточно где-то в два раза больше. Но ну, для того, чтобы можно было э, рыба, которая клюет, захватывает живца и оттягивает леску в сторону, уходя к себе э, в свое, как щука, в свое место засады, или сюда, который подхватывает и тоже уходит от места, где он захватил наживку. Значит, леска должна потихонечку сходить с э, леска-приемника. Э, отпускается для того, чтобы рыба могла спокойно отойти на выбранное место и переложить в пасти наживку и потом уже заглотить ее. После этого только можно производить подсечку. Леска оснащена грузиком, в нашем случае это грузик 5 грамм, который закрепляется на основной леске. Он скользящий, как видите. Здесь стопорочек, у нас перед прикреплением к поводочку и поводочек с обычным двойничком. Значит, на двойник мы подцепляем живца. Если живец у вас окунь, то подцеплять можно спокойно за спиной плавник. Почему? Потому что и карася, кстати, тоже можно цеплять за спиной плавник, потому что у карася первый шип в спинном плавнике, он острый, колючий. Такие же колючие шипы на плавниках у окуня. И когда хищник захватывает эту рыбу, он знает о том, что в этой рыбе есть колючие проблемные места, которые он пытается обойти. Ну, не, чтобы не повредить себе пищевод и желудок Перекладывает рыбку головой вперед себе, чтобы ее съесть себе в пасти и потом только заглатывает для того, чтобы рыбка зашла спокойно не, не повреждая никаких внутренних органов хищника. Когда хищник захватывает окуня или карасика, он зная о том, что у этих рыб имеются острые шипы, не реагирует на уколы крючков не выплевывают рыбку плотва пескарик и другие рыбки которые используются тоже в качестве приманки живца не имеют таких колючих отростков шипов на плавниках и если в данном случае хищник будет брать плотву и наткнется на крючок ну, зачастую выплевывает эту наживку во избежание того чтобы самому не оказаться на крючке. Окунь и карасик, еще раз э, подмечаю, наверное, самый лучший живец для э, того, чтобы удить хищника. Э, колючие плавники этих рыб, они вводят в заблуждение самого хищника, и хищник не обращает внимания на уколы крючков и попадается на нашу наживку. Обычно бывает такая ситуация, что э, хищник, заглатывая наживку, может ее сбивать, может э, разорвать, покусать. Ну, в нашей ситуации вот две поклевки было и два живца мы уже потеряли. Ну, как правило, на одного живца 2-3 ну, два, два, раза ну, это очень редко ловится рыба. Поэтому постоянно необходимо живцов менять. И одновременно, пока стоят жерлицы по фирму и ждут очередной поклевки. Значит, мы должны сейчас установить э, нашу жерлицу с живцом в лунке и отправиться удить живцов. Потому что живцы лучше использовать с местного водоема, так как это является привычной пищей для хищников, которые живут в данном пруду. Таким образом зимой можно ловить мирную рыбу. Способов есть много. Вот, например, вот удочка с подвесным крючком. Как я вышел на расстояние, чтобы крючок ставить на любое расстояние. То есть я ставлю обычный стопор, который э, ставится на удочке дальнего заброса. Вот он. Я его вот устанавливаю, устанавливаю глубину примерно, на которую я должен поставить свой поводок. Да, при поклевке он съезжает вниз. Ну потом ну, его можно, можно да, поправить. Я его опять поправляю. Просто э, очень удобно, потому что ну, на разной глубине, особенно плотву ловить, то есть над водой, выше, ниже. Это то, что касается именно поводка, на поводок, то есть не все, на, на поводок в основном клюется одна, так привязывать. Ну, крючки, я смотрю, мелкие у тебя, да? Ну, как, конечно. Крючки... И как да, учитывая, надо, что э -э -э плотва или карасики у них рот не такой большой, да? Ну, том, надо, что 8... надо, чтобы крючок мог спокойно поместиться в этом рту вместе с нажимкой. Зимой, если хороший крючок, крючок проверяется обнохать. Вот так вот остроту его. Вот царапает нохать, вот крючок острый, царапает. Бывают различные. Главное, что, что э, все рыбаки знают, опытные могут не смотреть, как привязывается мормышка. Вот она становится на дно, вот таким образом, вот Да, таким образом, чтобы жало крючка было направлено да, вверх. Сеградин, да. На плату мы, мы одеваем немного мотыля. Мотыль рекомендую и сам храню зимой. Влажная тряпочка в середине. И пенопластовая коробка. Пенопласт, ну, коробки они стандартные, не продаются. Да. Да? Вот она вот. И в теплое место. Ну все предназначено для того, чтобы просто наживка не замерзла. Да, да. Мертвая да. наживка никого не привлекает. Не, и дело в том, более большая живучесть, если их, э, именно не просто насыпать коробочку, а иметь там ну, тряпочку такую да. Я думаю, на карася достаточно. Хотя некоторые одевают полностью, некоторые одевают вообще. Ну, чем же жмут этого мотыля будет больше, тем активнее будет э, ну, Скажем шевелиться. Скажем, не всегда. Не очень он там будет шевелиться. Сейчас ему уже... Не всегда. Ну, то есть у меня есть товарищи, которые... Чисто как он говорит, от лени одевает 2-3 мотыля и всегда не уйдет поклевка. Даже когда коробу не Но На карася, я думаю, это достаточно. На коропа, конечно, побольше. На плотвичку мы одеваем сверху пару-тройку, больше не надо. Хотя может подойти и карать. Были случаи, что на подвеску брал и курок. И выходил самое интересное очень легко. Я так понял, что я готовлю, так? у нас обычная поплавочная удочка да, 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 да. с э, крючками, который расположен один в мормышечном виде на дне будет находиться и второй будет плавать сантиметров ну, да, 20 вот и выше. Нет, ну я поставил сантиметров 10 выше, а потом буду, конечно, искать ниже, Какая выше. глубина, есть. да, будет. Да, поплёк, да, да, где ходит рыба. По-любому нужно экспериментировать. Да нет, это, это, никаких прописных законов рыбалки нет. Вообще, да, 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 да. да основы необходимо знать, остальное все это дело творчества, наживного опыта, ну и так далее. И удачи. И удачи, самое главное. Самое главное удачи. Вот я вам сейчас покажу. Может для рыбаков будет интересно, не будет. Я, например, делаю вот такой еще вариант. Обычные прищепки. Обычная прищепочка. Я всегда ставлю ну, чтобы не подмерзала вот так вот у меня становится все и вот у меня вот так вот стоит удочка она не касается, работает вот результаты сегодняшней, сегодняшней рыбалки, сегодняшнего нашего выезда, наши трофеи. Значит, погода со временем начинает портиться. Да, это естественно для таких пасмурных декабрьских дней, когда только морозы устанавливаются, эти перепады температур. Ну, с утра было солнце, сейчас уже ветер, холодно, э жерлицы перестали срабатывать. Значит, да нам, наверное, больше и не нужно рыбы. Вернемся сейчас, пожарим ее, коллективно съедим. Вот и весь улов. В, в принципе, я считаю, что рыбы больше и, может быть, и не нужно было бы сегодня. Я думаю, наша рыбалка вам сегодня тоже понравилась, пришлась по вкусу. Может быть, кого-то позовет выйти на лед. Выходите, рыбайте.